Я хочу тебе показать одну штучку, и это не увеличитель пениса. Это, короче, знаешь что? Нужно сюда пасту затолкать, и мы будем уже продавать ее в лойер-локах. Так не будет доступа к кислороду, и там надо решить одну задачу. Во-первых, как из банки выковырять ее сюда, вот. И второе, это как отсюда воздух удалить. Я думаю, знаешь что? Вакуум засунуть. Но вакуум-то нужен большой, и получается, нужно как-то вакуум подключить, возможно, вот к этой помпе. Видишь, вот сюда вот вакуум подключаем, все высасываем, вот это вот затыкаем, и высасываем отсюда весь воздух. Ну, типа он будет расширяться, и тогда не будет воздушных пузырей, короче, упасть. Я думаю, сюда вот надо. И вообще вот нужно побольше купить, я уже понял. Прям большой бадью такой. Ну да, будет удобно.